Добро пожаловать в 5-й сезон «Безвиза». Мы на Канарах. И скажу сразу, эти острова превзошли все мои ожидания. На Канары я отправился вместе со своим хорошим другом Сашей Буратынским, которого вы можете помнить с 3-го сезона про Португалию. С Саней мы исколесились 6 из 7 Канарских островов за 2 недели, в том числе посетили максимально непопсовые и неизвестные. И теперь расскажем, почему эти маленькие точки на карте обязательны к посещению. Как всегда, к сезону прилагается маршрут нашего путешествия. Приобрести его можно на нашем портале T-Travel.me, ссылка в описании. Погнали! Это 2-я серия сезона про малоизвестный остров Эль-Хьерро. После Тенерифе мы отправились на самый маленький из Канарских островов с гордым названием Эль-Хьерро. С испанского его название переводится как «железный». Этот остров не популярен среди туристов, поэтому я больше всего стремился попасть именно на него. Особенно с учетом того, что там много красивых мест. На Эль-Хьерро почти нет туристической инфраструктуры, нет шумных курортов. Как правило, приезжают сюда те, кто предпочитает уединение и спокойствие, а также нетронутую природу. Живет здесь всего 11 тысяч человек. Почти все имеют общих знакомых, а при посадке в аэропорту пассажиров с распростертыми объятиями встречают их друзья, сотрудники аэропорта. Это зрелище сразу же создает атмосферу уюта и спокойствия. Мое главное впечатление об этом острове – это его неторопливость. В мире очень мало мест, куда я хотел бы вернуться, но это место одно из них. Я бы хотел проводить здесь свою старость. В том или ином возрасте у человека наступает этап, когда он уже не смотрит в будущее, не строит планов, а просто живет сегодняшним днем и рефлексирует о прожитом. Этот остров – идеальное место для старости. Еще мне почему-то отчетливо видится, что сюда нужно приезжать писателям романов или автобиографий. Думаю, здесь однажды будет написана великая книга. Именно на этом острове нам повезло попасть в церковь, где не было ни единой души. Идеальная тишина и идеальные кадры. Старость, книги и разговоры с Богом. Вот что для меня Эль-Хьерро. Горный регион этого острова очень отличается от остальных островов. Здесь практически нет плавного набора высоты, горы буквально вырастают на сотни метров ввысь прямо перед твоим носом, а с вершин открываются пейзажи на 180 градусов, аж до горизонта. Мы поднялись, наверное, в высоту 1,5 километра. Вон с того вот туннеля, совсем крошечный, еле его видно. Но вон с того туннеля начинался наш путь сюда. Даже не верится, по сути, каких-то 25 минут. И
Вечером нам повезло наткнуться на традиционный местный перформанс. Я пытался гуглить, и, судя по всему, это был именно местный фольклор. Судя по всему, такое не увидишь и не услышишь на других островах, но я могу ошибаться. Если вы разбираетесь, поправьте, пожалуйста, меня в комментариях. Утром мы первым делом заправились, поскольку на Эль Хьерро очень мало заправочных станций. Я впервые заправлялся на такой маленькой заправке. Здесь была всего одна бензоколонка, и обслуживала ее вот такая вот задумчивая бабушка. Все пляжи на этом острове почти на 100% усеяны камнями. Песчаных пляжей на Эль Хьерро можно сосчитать по пальцам одной руки. Зато здесь вы, например, сможете увидеть берег с красными скалами. Я хотел добраться до пляжа за этой скалой. Визуально на видео кажется, что прямо вдоль горы есть узкая тропинка. Но на самом деле там есть участок с очень крутым наклоном и галькой под ногами. И если ты поскользнешься, а там это почти гарантированно, то упадешь с высоты метров 10. Поэтому мы решили не рисковать. Но все равно, как же красиво-то. Помните, я говорил, что горы на Эль Хьерро буквально вырастают перед твоим носом? Так вот, некоторые скалы у берега достигают высоты 1 километр. Камера редко передает реальный масштаб местности, но, думаю, в этой локации благодаря коптеру мне удалось передать размеры нависающей над нами горы. С самой высокой точкой Эль Хьерро нам не повезло. Мы попали в молоко из облаков и ничего не увидели. Зато дальнейшая наша дорога пролегала через безлюдный хвойный лес. На некоторых участках невозможно было не остановиться и не прогуляться. Здесь же мы набрали лучших сувениров на память о поездке. Выбирай. Надо выбрать какую-то самую прикольную. С каждого Канарского острова, где есть хвойные леса, я привез по шишке. И они на каждом острове разные. Прогуливаясь по этому лесу, создавалось впечатление, что ходишь по большой подушке. Опавшие иголки лежали на земле настолько толстым слоем, что ноги практически проваливались в них. Ну и, конечно же, запах. На Эль Хьерро и так нет никаких производств, а в нетронутом хвойном лесу легкие так и норовили вырасти в объеме, чтобы вместить побольше этого воздуха. Последняя для нас смотровая площадка на Эль Хьерро оказалась закрытой из-за угрозы оползней,
но я слетал туда на коптере, и теперь показываю этот вид вам. А еще в этом районе растут деревья-эндемики. По виду, будто сложенные вдвое и прибитые к земле. Невероятная красота. Ну а следующая локация вряд ли нуждается в словах. Просто смотрите. Безусловно, это место одно из самых ярких воспоминаний об этом острове. Ну, а самое яркое Эль Хьерро приберег нам на десерт. Когда я искал жилье на Эль Хьерро, мне приглянулся очень необычный вариант ночевки. В скале. Дом расположен посередине отвесной скалы прямо у океана, над небольшим поселением. Оказалось, что в этом поселении в это время года никто не живет, и мы ночевали в одиночестве в полностью заброшенном месте, в абсолютной тишине с открытыми окнами, наслаждаясь лишь звуками океана. Так хорошо мне не спалось очень давно. Дополнительного колорита добавлял вид этого поселения. Почти все дома выглядели так, будто построены они несколько веков назад. И если не обращать внимания на вкрапления цивилизации, как, например, электропровода и несколько металлопластиковых окон, то кажется, что ты перенесся в прошлое.
Честно, не ожидал настолько мощной атмосферы от этой локации, поскольку фотографии в интернете и близко не передавали ее достоинств. О, все. Одновременно прям все. Пиздец. На такой колоритной ноте Эльеро с нами попрощался. Следующий остров Ла Гомера. Приключения только начинаются, уж поверьте.